Всем привет! Сегодня я буду готовить очень вкусный грузинский суп харчо. И в первую очередь начинаем приготовление с бульона. Понадобится нам говядина. У меня будет кастрюля 5 литров, примерно килограмм мякоти и косточка. Мясо нарезаем на кусочки. Вообще это должны быть достаточно крупные куски. Я делаю немножко помельче, так как у меня дети любят. Мясо и косточки мы складываем в кастрюлю с холодной водой. Сюда же к бульону нам нужно добавить одну луковичку и приправы. Лавровый лист, гвоздичка, черный перец, душистый перец. Также в суп мы будем добавлять зелень, но чуть позже. Идеально, если это будет петрушка и кинза. У меня укроп, петрушка. Сейчас мы отрезаем вот эти стволы, отправляем их также в бульон. Зелень нам пригодится чуть позже. Ставим на огонь, доводим до кипения и варим до готовности мяса. Это зависит от качества самого мяса, но примерно около часа. Далее нам понадобится пара луковиц. Мы их мелко нарезаем кубиками. Лук нужно обжарить, желательно на говяжьем жире. У меня его нет, я использую свиной. Либо можно воспользоваться топленым маслом. Жарим как обычно, до золотистого цвета. Также нам понадобятся помидоры. Это буквально 2-3 штучки. Мы их предварительно бланшируем. Делаем небольшой надрез и отправляем в кипяток. Буквально через минутку достаем и перекладываем в очень холодную воду. Прям очень. Теперь помидоры очень просто очищаются от кожуры. Теперь помидоры нам нужно мелко порезать. Убираем все лишнее. Вы можете натереть на терке, либо измельчить в блендере, то есть как хотите. Можно просто нарезать мелким кубиком. Добавляем помидоры к луку. Столовую ложку томатной пасты. Жарим все вместе. Бульон у нас готов. Теперь мы достаем косточки, мясо. Бульон процеживаем. Кусочки мяса перекладываем к луку с помидорами. Обжариваем вместе. Буквально несколько минут. 5, может быть 10. Далее нам понадобится рис. На 5-литровую кастрюлю я беру вот такое количество, чуть меньше стакана, по рисочку. Просто не забывайте, что рис очень сильно разваривается, то есть раза в 3 он увеличится, плюс еще в горячем виде будет у вас стоять, дальше немножко расползаться. Поэтому очень аккуратно с количеством, чтобы не превратить суп в кашу. Рис лучше всего брать самый обычный, круглый рис, который вот для каши, потому что именно он дает густоту супу, которая нам нужна. Не длиннозерный, не пропаренный, самый простой. Его нам нужно хорошенечко промыть. Отправляем рис в бульон. Сюда же мясо. Все доводим до кипения и варим минут 15. Теперь сюда же мы добавляем соль и приправы. В харчо всегда идет очень много приправ. Я взяла черный перец, паприку, базилик, хмели сунели, карри. Очень хорошо, если будет уцхо сунели. Вообще супер. Я не нашла в магазинах, поэтому ограничиваюсь вот этими. Также нам понадобится грецкий орех. Я беру немного, буквально грамм 100. Их нужно хорошенько перебрать, чтобы ничего лишнего не было. И измельчаем. Зелень нарезаем. Добавляем чеснок. Это берем по вкусу. 3, 4, 5
зубчиков, как любите. Но вообще, чем больше чесночка, тем вкуснее, на мой взгляд. Добавляем к орехам. Теперь вместе измельчаем. Также нам понадобится соус ткемали. Вот на это количество, на мою кастрюльку, примерно 100-150 миллилитров. Добавляем сюда соус. Сюда же мы добавляем зелень с чесноком, с орехами. Доводим до кипения, провариваем буквально 1 минуточку. Обязательно попробуйте. При необходимости можно посолить или добавить каких-то специй, или даже, может быть, немножко сахара, если будет кислить. Все по вкусу, чтобы вы успели все это сделать вовремя. Также по вкусу вы можете добавить какие-то свои продукты, то есть что вам нравится. Болгарский перец или острый. Я вот с острым готовлю только для взрослых. Для детей я не могу добавить, они не будут кушать. А так, пожалуйста, это в принципе с острым перцем готовится, можете также его положить. Готовый суп мы выключаем. И дайте ему немножечко хотя бы отдохнуть, минут 15, чтобы он просто настоялся. А теперь уже можно его подавать к столу. Вот так за 1,5 часа очень легко и просто можно приготовить замечательное грузинское блюдо. Суп получается очень вкусным. Подавать его лучше всего с ржаным хлебом. Попробуйте сами приготовить. Уверена, вам тоже все очень понравится. Всем спасибо, приятного аппетита. Пока-пока.